Всем привет, и с вами Артем Япин. Мы сегодня играем с вами Рейси Ада. Если вы заметили, все, которые игры играют через Unity. Ну да, давайте поиграем. А, 80. В этом что видишь? Больше нельзя. Не показалось само. Там что есть. Второй какой-то. Или замок у меня. Ну уже там фикс. Это первая вещь, которая нам нужна. Условно видите? Вторая. Надо 8 выписок собрать. Прикольно. Почему интересно? Зоофил. Вот это. Валим. Вторая. Плохо, вообще обманывает. Конечно, а Unity это Unity. Ну даже я могу создать. Вот, сейчас не хочу. Это очень долго делать. Нормально все создать. Пару месяцев нужно. Это сложно. Вы знаете, сложно создавать игру. Но играть не задумывайтесь как. Блин. Не такое. Придется заново играть. Собрать 8 штук. Ладно, ясно. Никуда не заходить. Ничего не делать. От лысого чумошника бегать. Можно. Это я потом играть. Такой, наверное, не будет. Блин, шесть. Дарлох.
Слендер мне не кажется. То есть показалось мне. Блин. Ну как? Эй, ворон. Тут инвестировали. Давай. Герои. А вы знали, что ворон живет 300 лет? Один ворон. Всего-то. Но какие-то умные существа. Они просто занят. Что живет больше всего. Блин. Согласую. Нельзя колоть. Сами левша. Издевается. Блин, не хочу. Я видел. Погнали, кстати. Если вот не припер. Он говорит, да лысый отстанет. Мне надо жить тебе. Это моя работа. Или что это твоя работа? Ты заёбываешь. Да ладно. Да. Ну и получи пулю в спину. Похож лук. Ага. Ну тут туман. Бабушки. Я его увидел, вы видели? Блин. Я уже привык. Раньше это я вообще даже скачивал. Что ты в сарай? Тут два сарая. Если он сейчас меня убьет, то в следующем видео мы встречаемся опять. И я сможем блин, если остолоп не будет тут. Привет. Он пошел к такому сараю. Побежали. Что, не Слендер? Да, Слендер. Мне кажется, или в этой игре не только один Слендер. Блин, вообще если там стоит почти. Беги. Да. Он тоже двигается. Надо туда попасть. Это плохо. Легонько. Так, блин. Жадненький. Хочешь попасть. Ты не даешь. Что ну, это еще другой сарай. Ну, потому что вот на по-моему.
Или вот так. Обнаглел. Задница. Все, мы не смогли. Ладно. Думаю, в другом видео мне больше повезет, чем 3 записки. А с вами был Артем Вятленко. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. И до новых встреч. Бай-бай.